Я выросла, пап. Я крашу тушью ресницы, ругаюсь матом. Как ты, подписываю контракты и с головой хожу в работу. На все твои советы отвечаю, я знаю, как будет лучше. Но только ты видел все мои провалы и взлеты. Я выросла, пап. Но я все та же твоя маленькая девочка внутри. Ты всегда был за меня. В мире критиков, острых, злых языков, судей. Я обещала тебе больше не курить. Но есть привычка страшнее. Я по-прежнему верю людям. Знаешь, пап, я учусь меньше трепаться о личном. Вставать и идти вперед, даже если на душе паршиво. Ты бы разобрался со всеми моими обидчиками, но ты не сможешь уберечь меня от всех моих собственных ошибок. Даже сотни похвальных речей, титулы оваций меня не заменят твоего. Я в тебя верю. Ты научил меня бороться за самые смелые мечты. Но самое главное счастье – писать тебе «Я скоро приеду». Знаешь, возрастом я все чаще в зеркале вижу твои черты. Пап, я посвящу тебе все свои.